Le deuxième principe, c'est le principe qu'on appelle le principe de la priorité, du rang ou de la place. Второй принцип – это принцип приоритета ряда или места. Ce principe dit que chacun a non seulement droit à une place dans un système, Этот принцип говорит о том, что каждый имеет право не только на место в системе, mais il a une place bien précise. но что у него есть точно определенное место. Et dans les systèmes familiaux, cette place est basée sur l'ancienneté. И в семейных системах это место основано на старшинство. C'est-à-dire que c'est une règle biologique très simple. Это простой биологический способ, правило, qui dit que le plus ancien, которое говорит, что старший était là avant le nouveau. находился там перед тем, как появился новый. Donc c'est très simple. Это очень просто. Mais lorsqu'un nouveau veut se mettre à la place d'un ancien, Но когда новый хочет встать на место старого, ou bien qu'un ancien ne veut pas garder sa place d'ancien, или же старший не хочет сохранить свое место старшего, et qu'il y a un désordre, и что есть des places, беспорядок места, l'ensemble du système est blessé par ça. вся система в целом также ранена этим. C'est bien d'être loyal, non? Хорошо быть лояльным, не так ли? Mais il y a une grande différence que vous allez apprendre à faire. C'est la loyauté des enfants et des ignorants qui perpétue le malheur. Но есть здесь очень большая разница в этой лояльности. Это тогда, когда несчастье родителей или несчастные родители или дети, когда лояльность детей или родителей приводит к тому, к увековечиванию этого несчастья. L'enfant et l'ignorant, avec un beau sentiment, la loyauté, dit « Je fais comme toi parce que je suis loyal ». Ребенок или же не знающий, невежественный человек может сказать себе: я буду делать это потому, что я хочу сохранить лояльность к тебе. Et il y a une autre façon d'être loyal. Но есть другой способ быть лояльным. Mais un enfant ne peut pas comprendre ça Но, si on ne lui enseigne pas. но ребенок это не может понять, если ему не сказать об этом. On pourrait s'adresser à cet ancêtre et dire Можно было бы обратиться к своим предкам и сказать: Je respecte le destin qui a été le tien. я уважаю твою судьбу, которая тебе принадлежала. Mais en ton honneur, Но в твою честь, pour moi et pour toi, для меня и для тебя, je vais réussir ma vie. я хочу быть успешным в жизни. Или представляет кого-то, у кого нет ноги, отсутствует нога. Elle peut très bien être debout comme elle est là maintenant, Она может стоять вот так, как она сейчас. avec juste une impression bizarre dans sa jambe. Но просто у нее будет такое вот странное ощущение в ноге. Ou bien, elle peut soudain être debout, un peu de travers, Или же вот Comme ça. внезапно она может наклониться в ou сторону. bien elle peut tout le temps être en train de bouger sa jambe comme ça. Или же она может постоянно двигать ногой. Tout ça signifie un problème à la jambe, un grave problème à la jambe. Все это означает серьезные проблемы с ногой. Et le constellateur, soit il le voit, soit s'il passe dans ce champ-là, soudain, il peut sentir quelque chose. Посредник, он либо видит это, либо если он проходит Mais- в это силовое поле, внезапно он ощущает это. S'il l'a vu, il va Oui. plus le sentir. Но если он это увидит, этого достаточно. Pourquoi? Почему?